Вітаю! Близько доби залишилось до початку першого чергування нової патрульної служби у Харкові. Перша столиця стала четвертою серед українських міст після Києва Одеси та Львова, де розпочне свою роботи нова поліція. Сьогодні претенденти отримали сертифікати про проходження навчання на базі Харківського національного університету внутрішніх справ. Курс тривав 9 тижнів. Про успіхи та недоліки у навчанні ми поговоримо з майбутнім поліцейським Юлією Алімовою. Отже, Юлія, розкажіть, будь ласка, що найскладніше було у навчанні? Я думаю, что особо каких-то тяжестей или тяжелых моментов не было. Единственное, что все было очень интересно. Очень много новой информации, много новых дисциплин, с которыми раньше не сталкивались. Но на учебу каждый день все шли действительно с каким-то таким приподнятым настроением, потому что вся информация была интересна, и в будущем она очень будет полезна для нас. Скажите, будь ласка, для вас, як для жінки, все-таки, що було найважче? Там, навчитися стріляти, рисувати схему дорожньо транспортной пригоди? Ну, у меня уже, скажем так, есть определенный опыт там, той же стрельбы. В принципе, я думаю, что как для любой женщины было, наверное, тяжелее какие-либо физические нагрузки, ну, в плане тактики. А по учебе было все очень интересно, очень здорово, все, все было отлично. Преподаватели в нас вложили всю душу. А завтра простяга, насколько вы хвилюетесь? Я бы не сказала, что это волнение. Это, наверное, как когда ждешь выпускного вечера в институте. Когда все очень волнительно, вот так, так ждали этого дня, два месяца ради этого работали. И вот это уже завтра. Я думаю, что сегодня во многих окошках, в домах Харькова будет гореть свет, потому что ну, мы очень ждем этого дня действительно. Скажите, пожалуйста, вы уже знаете, когда сами пойдете на патрулирование и кто будет вашим партнером? Ну, информация на сейчас уточняется, как бы точной информации нет, ждем распоряжения от руководства. А по поводу напарника, да, я знаю уже, с кем я буду в патруле. На этом у меня все. Студия.